Баранович молодежная столица Беларуси за право отрымать. такие статус махались около десятка города Украины. У финале республиканского конкурса «Молодежная столица-2016» на престижный статус разом с Барановичами протендовали горки и глубокие. Основными критериями, по яких представник Брестской области обошел конкурента из и Витебшины, стали колькость у городе молоде, добропорадкованность, доступность и якость эдукации, махчимости для отпочинку, ну и, конечно, справа молодых. Основными показателями, которые оценивались, это те мероприятия и проекты, которые реализовывались в 2015 году и те программы и планы, которые запланированы на 2016 год. В этом плане, конечно же, наш город стал объективным победителем. Лидеры районной центры по доступности и якости адукационных послуг. Отриманный статус – новой возможности для их развития, говорят в Барановицком университете. Мы с одной стороны и очень довольны тому, что э, республиканские э, ресурсы, э, областные ресурсы будут подтянуты сегодня в город, и университет сможет поделиться тем накопленным опытом, и университет вместе на городской площадке станет площадкой по э, взаимодействию, по насыщению, по улучшению образовательного пространства. Поэтому э, мы с радостью восприняли это событие и... Готовы было совещание на уровне ректора. Мы готовы включиться в активное э, движение, молодежное движение в городе, вот именно по... Э развитию возможностей, созданию возможностей для нашей молодежи. Лидер Баранович и по колькости мест для молодежной самореализации и от подшинку, пляцовка для скейтборда и воркауту, лыжероллерная трасса, сучасный стадион для хоккея на траве, ледовый палац, пять бассейнов. У мероприемствах молодежной столицы все объекты будут максимально задейничены, заполнивают угар в оконками. Будут проведены чемпионаты по гиревому спорту, по боулингу, бильярду. Планируется в городе провести крупный масштабный чемпионат по карате для нашей молодежи. Хотели бы массово завлечь в проведение наших новых проектов не только студенческую учащуюся молодежь, но и рабочую. Все лето в Барановичах пройдет так само фестиваль городов Повратима молодь Беларуси и России 21-м стагодзе разом. Одним словом, на первое множество проектов и махчимости великие надеи на столичный статус ускладают и сами молодые жихары новой столицы. Это какой-то новый определенный опыт для города Барановичи, Он обогатится с какой-то стороны, насытится каким-то новым опытом. Это приятно было для нас услышать на самом деле. Я ожидаю каких-то, возможно, новых интересных мероприятий в городе Барановичи, приезд новых идей, новых людей, чтобы была какая-то новая энергетика в городе, то есть, чтобы он жил, раскачался и как-то был более молодежным. Во-первых, это много новых знакомств, много новых идей, впечатлений, много новых проектов. Проект, в проектах можно также реализовать себя. Наш город является молодым, можно так сказать, городом. В нашем городе учится много студентов, а студенты, которые приедут с других вузов или которые к нам приезжают, они узнают этот город с какой-то другой стороны, более интересный. они видят за этот период обучения, который учится, как изменяется город, что изменяется в новом университете, и это очень главное, что именно наш город выбрали столицей молодежной. Сегодня в Барановичах прошла сустрельшая представников Министерства образования ВНУ Творческих Центров Украины. Кончатковый план мероприятий на 2016 год будет затвержден после уключения у спис всех инициатив. Вольга гутовская Алиса григорчук Юрий Титутель, Телерадиокомпания БРЕСТ, Барановича.